сестра во Христе прислала. Архимандрит Иоанникий, Чихачева, Ивановская область, сказал, что сейчас приближается Третья мировая война, в ней погибнет очень много народу. Он показал 5 пальцев и сказал, что из 5 пальцев только полмизинца останется в живых. Вторая мировая по сравнению с Третьей мировой была просто прелюдия. Сказал, что в это время будет беспредел, будет переворот власти, откроют тюрьмы и выйдут на волю 10 миллионов зэков. И будет страшная резня и безвластие. Некому будет народ защищать и будут убивать за тарелку супа. Кстати, это предсказывала и Нила, которая в Подмосковье, схемонахиня Нила, которая в Подмосковье Воскресенске жила. Некому будет народ защищать и будут убивать за тарелку супа, и начнется страшное мародерство и людоедство. В городах будет очень трудно выжить, потому что это будут могильники. Магазины будут закрыты, денег не будет электричества, тепла, воды. Поэтому тот, кто имеет свой дом в деревне, тот богатый человек. Он может натопить печку и посадить в огородину овощей. Было бы хорошо в домах жить не по одному общинками, огораживаться кельями и молиться, чтобы псалтырь в таких общинках читался 24 часа в сутки. Тогда только спасетесь и убережетесь от мародерства и резни. Молитвенный покров должен быть над вами всегда. Если есть ружье, то не сдавать его, а спрятать. Оно десятки жизней спасет, и ваш дом спасет. Сказал точно, что будет царь православный, но не все до него доживут. Батюшка построил храм в честь царственных великомучеников и сказал, что к нему придет царь на литургию. Сказал, что как только просыпаетесь, так 50 раз призывайте ангела-хранителя и всех святых, чтобы защита была на весь день. Сказал, чтобы быть очень осторожными с пастырями, почти все волки в овечьих шкурах. Также батюшка сказал, что в этом году все начнется, потому что в этом году его должны убить, и он живет последний год, что он примет мученический венец. Единицы останутся тех, кто не предаст Бога и не примет биометрию.